Касается всех, кто живет в частном доме, 100%. Ребят, у вас у всех есть скважина. думаю. Ну, мало у кого есть центральный. Вот скважина. Вот эта бочка, расширительный бак. У меня он такой огромный. Нужно его хотя бы два раза в год, вот перед зимой и весной, накачивать. Чтобы у вас в доме нормальный напор воды был, не было вот этих амплитуд. Мяу, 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 туда -сюда. Что для этого вам надо? Компрессор. Вот сосед Игорёня дал. Дай бог ему здоровья. Слан с манометром. Ключ такой разводной, чтобы ну и полив буду сливать сегодня еще. Вот ключ. Ну и накачиваете где-то до двух атмосфер бочку. Ну сверху у кого какая бочка. Вот такая вот тема. Ну для частного дома. Ну и полив будем сливать сегодня. У меня 6 зон. 5 полива, 6 вот под туями. Под деревьями. Как бы занимайтесь, да. Ну можно как бы это самому все делать. Ничего сложного нету. Сейчас Кент придет. Вот. Что сейчас это все сделаем. Потом мяско возьмем. Жарнем чуть выпьем, класса кого-то. Все всем добра, мирна небо украинцы, обвиняю.